Я думаю, есть будущее телевидения, если само телевидение будет идти в ногу со временем. Понятно, это там кому-то затраты какие-то дополнительные, да. Оно будет тоже в интернете, оно будет в каждом приборе, в вот этом гаджете. Все-таки телевидение, вот, да, в больших городах, оно как бы переплетено все интернет, газеты всякие. Вот, в глубинку, если пойти, только телевидение единственный источник информации. И сейчас цифровое телевидение, оно бесплатное. Вот, пожалуйста, востребованность есть. И все продвинутые каналы сейчас в цифре. Правда, там не очень все интересно. Вот эти ток-шоу, фильмы ни о чем. Вот. Ну, а интернет уже для более, так сказать, глубоких знаний. Кому больше интересно, идут в интернет, на YouTube. Там много чего.